Очень часто у художников складывается впечатление, что цифровая живопись – это слишком затянутый процесс. Им бы хотелось, чтобы процесс работы был более быстрым и простым. В этом видео я расскажу вам о настройке фотошопа под себя. Так процесс работы станет более приятным, креативным и эффективным. На секунду закройте глаза, представьте, что вы за рулем. Вы сидите на водительском кресле, кончики ваших пальцев, ваши ноги чувствуют все необходимые приборы. Вся приборная панель выстроена по принципу приоритетности. По ясным причинам педаль тормоза куда больше, чем кнопка «Извлечь диск из магнитолы». И все потому, что педаль куда важнее кнопки магнитолы. Плюс те приборы, которые вы используете чаще всего, например, поворотники, педаль газа и тормоза, эти приборы расположены так, чтобы вы могли без труда использовать их из положения покоя. Перед вами пример отличного пользовательского интерфейса – UI. Когда я говорю интерфейс, я имею в виду клавиши управления, с помощью которых вы управляете машиной. Теперь можете открыть глаза. Вот у меня инструмент кисть, но мне нужно переключиться на ластик. Есть два варианта: или передвинуть курсор на иконку с ластиком, выбрать его и затем начать работать ластиком. Или же использовать левую руку, которая покоится на клавиатуре компьютера. Я могу нажать нужную быструю клавишу, и для меня выбор очевиден. Если я рисую правой рукой, то левая рука свободна, поэтому стоит нагружать ее работой, чтобы левая рука включала быстрые клавиши. Но в отличие от машины, у Photoshop очень странный интерфейс стандартной клавиатуры. Плюс в Adobe придумали несколько шаблонов клавиатуры на случай, если вы недостаточно умны или у вас проблемы с памятью. Вот их метод. Клавиша связана с названием команды на английском. Например, кисть Brush вызывается командой B, ластик Eraser командой E. Ctrl-T – это команда свободное трансформирование, Free Transform. Это довольно легко выучить. Но вот использовать эффективно очень сложно. Если вы раньше использовали стандартные клавиши или только начали изучать их, все равно стоит настроить клавиатуру точнее. Если вы откроете меню «Редактировать», в ней есть раздел «Клавиатурные сокращения Shortcuts», и в ней вы сможете изменить настройки по умолчанию, создав набор клавиш, который больше всего подходит именно вам. Каждой операцией можно назначить свое сокращение клавиш. Итак, когда вы откроете меню, вам нужно будет сделать несколько непростых выборов. Вам нужно будет создать собственный интерфейс клавиатуры с самого нуля, на основе ваших собственных предпочтений. И для начала положите левую руку на клавиатуру. Сделайте это прямо сейчас. Положите левый большой палец на пробел. И теперь посмотрите, где находятся остальные ваши пальцы и где им удобнее всего. И далее нужно составить список команд, которые вы чаще всего используете в работе, начиная с самых используемых. Вот вы видите мой список. Ваш может быть похож на мой, а может от него отличаться. И теперь вам нужно найти самые простые и удобные клавиши. Их и стоит использовать для самых используемых команд в Photoshop. Это непростая работа, и скорее всего вы будете несколько раз менять эти клавиши. Когда вы настроите клавиатуру под себя, вы станете ощущать Photoshop как удобный инструмент. Вы уберете из работы проблемы из-за неудобства интерфейса и сможете наслаждаться рисованием. Если у вас есть какие-нибудь интересные варианты интерфейса или просто советы, расскажите нам о них в комментариях.